Всем привет, с вами Плюс. Теперь я буду громко говорить. А то постоянно такой вот так говорю. Теперь я вот так буду говорить. Вам нравится? Я, в общем, хотела вас предупредить. Прошлое видео было это просительное видео, что долго не было видео. Я не порядке был. What the fuck is shit? What the fuck? Всем пока. До новых встреч.